Всем привет! Сегодня расскажу, как можно сделать из обычного камина камин с водяным контуром отопления. Обычный камин, но внутри есть вот такие трубы из нержавеющей стали. Камин работает на систему отопления, водяную систему отопления всего дома в паре с газовым котлом. Такая система установлена в садовом обществе, где нет газа. Газ баллонный, поэтому приходится изгаляться. За камином вот такое устройство. Здесь я отслеживаю температуру воды, которая выходит из котла, входящую температуру. Здесь установлено термореле от электроплиты, диапазон действия до 300 градусов. Для чего он нужен? Чтобы включать насос при нагревании воды в контуре камина, то есть при нагревании дымоходной трубы до определенной выставленной температуры замыкается реле. До момента закипания насос включается. После того, как затухает весь огонь, насос выключается. Очень удобно, никаких дополнительных функций бегать, включать, выключать не надо. И здесь лежит сигнальная лампочка. Она загорается вместе с работой насоса. То есть, когда включен насос, лампочка горит. После камина трубы подходят сюда. Подача, обратка, насос, смесительная группа, фильтрующий элемент, обратный клапан. Это гребенка общая на весь дом. Здесь вместо радиаторов я поставил теплые полы, это зал. В дальнейшем будет добавлена кухня и так далее. Стоит котел, от него трубы заходят в гребенку. Когда работает котел двухконтурный, система греется от котла. Когда срабатывает датчик на дымоходе, включается насос. И дополнительно идет циркуляция в систему отопления горячей воды. Здесь выставлена температура воды, которая циркулирует через камин, и избыточная температура поступает в систему отопления. Питание насоса. Здесь такая штука нехитрая. Идет с зала два провода. Один на лампочку сигнальную, второй на реле, который запускает насос при нагреве температуры дымохода. Питание происходит от такой штуки. Гелевый аккумулятор и источник бесперебойного питания от компьютера. Если вдруг произошло отключение электроэнергии, он способен выдавать напряжение на насос часов 8, что достаточно для полного прогорания камина. При включенном электричестве идет заряд постоянный на гелевый аккумулятор. Если электричество выключается, идет переключение и питается насос от аккумулятора. Очень удобно при частых отключениях в садовых обществах. Сейчас я буду заполнять систему водой. Я в подающую трубу даю давление системы отопления, подрывной клапан открыт. Побежала водичка. Система наполнена водой. Закрываю подрывной клапан. Систему заполнил. 2 с небольшим. Сейчас буду разводить огонь в камине. Так, закидываем газет. 3 топливных брикета. Закрываем. И ждем. То есть пламя проходит непосредственно через трубы и передает тепло. Градусов 40-50 уже. И вот лампочка включилась. Процесс пошел. То есть сейчас вода горячая идет по этому градуснику. Можно наблюдать, что температура повышается.
Вот камин разгорелся. Подает он где-то 52 градуса. Возвращается к нему 48. Разница между подачей и обраткой в 5 градусов. Так мы топимся.